деньги. Так я потратил чемодан. Ты же сказал, что потратил. Так я через кэшбэк-сервис Smarty Sale покупал. При покупке товара в интернете через кэшбэк-сервис Smarty Sale вам возвращают ваши деньги. Всем доброго утречка, дорогие друзья! Меня зовут Андрей Немодрук и добро пожаловать на мой канал ND Production. А слева от меня стоит Никита Козырев с канала Козырный уголок. Я не знаю, как поздороваться в этом выпуске. Вы, наверное, спросите, а что это вы в таком виде вот это перед нами стоите? Все очень просто. Мы снимаем пародию на песню Юрия Хованского «Батя в здании» голосами политиков. Поехали! Значит, Слюзи Бузи, люби друзья, хоть дверь закрылась передо мной, но я прибыл в здание. Хожу в игру аккуратно, она еще не готова. Она не слушает Джейси, но зато знает, кто Вова. Усияемся со мной, ты на стежном суде. Я там сужу тебя с улыбкой и с пивасом в руке. Ведь прячутся прячется под шконку. Бабжара Нойс увидел батл, а басад в руку ртунку. Он фриштайлер, настанет шраком на ковер. Ведь на каждого фриштайла у нас есть шраком на ковер. Это дистанс, ты слышал без клюты. Я убью тебя быстрее, чем без байты. Вы с здесь, чтобы напить ваш рэп. Нет, это даже с чем

Ну хотя дядю Ховацько! А, не, ну я честное слово тебе говорю, что гангстером. Я вогнал себе под, не вогнал себе под сок. Не включают батл в Питере и гребаный поток Какая-то плоская шмарина, умоляет выбрать ее жестко. Но не так жестко, как Ларин. Я говорит. не шпихаю отстой, опускается под стол. Он сегодня получает с Лавровского в лицо. Она знает, что отец в этой шеладе. И ты запомнишь, что всегда как свое детство на кукане. Это на всех, ты людей Я убью тебя быстрее, чем бить Байдера. Бэм, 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 бэм. Спасайте задницу. Слухайся, дядю Ховацько. А я не золотый, а мама кремлька сорона. Мишка сзади. Бэм, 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 бэм. Рятуйте задницу. Слухайся, дядю Ховацько. А, не, ну я честное слово тебе говорю, что гангстером. Это лям. Это лям, присмотрю. Это лям. Это лям, коммент. Они хотят. Они хотят репост. Они хотят. Они хотят контента. Ну вот, как-то так, дорогие друзья, это было нелегко. Надеюсь, тебе понравилось. Ставь большой палец вверх, если это видео тебя вкатило. Подписывайся на канал Indie Production. А если ты хочешь экономить и зарабатывать на своих покупках в интернете, то регистрируйся на сайте кэшбэк-сервиса Smarty Sale. Это очень крутой сервис, который позволяет вам оформлять покупки в интернете и получать обратно до 35% от их стоимости. Более того, при использовании промокода, который у нас в описании, вы можете увеличить эту стоимость на 50%. Это ж обалдеть можно! Но промокод действует всего лишь месяц со дня публикации видео, так что поспеши. Вся информация по ссылке в описании. Подписывайся на этот канал Инди Production. Подписывайся на Никиту, на козырный уголок. Да, и добавляй меня в друзья ВКонтакте. Ссылочки тоже есть в описании. На инстаграм обязательно мой подписывайся. Там очень много интересного. В том и в меня числе есть, добавляю, и с меня и там есть фотографии. В друзья, у меня да, друзей нету, я как Чебурашка. Да, да, да вот прям кинь ему заявочку и увидишь, что будет. Ага. Пока! Они хотят Yeah. <laughs>